Масло есть. Всем привет! Значит, застучал гидрокомпенсатор. Буду разбирать, смотреть, разбираться, в чем дело. И устранять виновника шума. Снимаем катушки зажигания, убираем шланги, которые нам мешают. И снимаем крышку клапанов. Крышку сняли, теперь снимаем успокоитель и звезды. Теперь можно ослабить натяжение цепи.
Перед тем, как снимать звезды с валов и вынимать из цепи, если у вас нету транспортира для установки, для выставления фаз ГРМ, то лучше тогда их закрепить проволочкой, чтобы упростить себе дальнейшую задачу. Вот коленвал стоит по метке. Откручиваем и снимаем все крышки распределительных валов. Далее снимаем крышки, но в таком положении, как они стояли, чтобы мы их не могли перепутать ни в коем случае. Как стояли, так и ставим. Они там уже притерлись, и это положение менять нельзя. Снимаем распредвалы. Выпускной вал с впускным никогда не перепутаем, потому что здесь вот такая есть собачка. Она для датчика фаз. А на впускном ее, естественно, нет. Теперь проверяем гидрокомпенсаторы. Нажимаем на них. Если не качается, то хороший, рабочий. Рабочие все. А вот тут вот косяк. Они все вроде не прокачиваются, не болтаются, не качаются, но этот стоит ниже. Вот он вровень идет, все они вровень идут, а этот ниже. Вот он виновник стука. Вот для сравнения. Этот рабочий, как бы он вот насколько выпирает, а этот заклинитый, видно невооруженным глазом. Сейчас попробую его разобрать, промыть. Рабочий ставлю на место. Вот он вровень. Вот, рабочие стоят вровень, не продавливаются. А вот этот заклинитый. Видно, да? Насколько он ниже. Ну, в общем, вот он заклиненный. Сейчас попытаюсь его разобрать.
Есть. Ну, в общем, похоже, сломалась пружинка, не выходит поршенек. Не могу я его разобрать. Придется покупать новый компенсатор. Пружинка залипла, и все. А вот это рабочий. Сейчас попробую его разобрать. Оп, есть. Вот так вот он должен выглядеть. Подпружиненный. Вот это рабочий. А там залипло все. Скорее всего, пружинка сломана. Вот он, шарик, который работает как клапан, перекрывает канал, когда надо. Ну что ж, вот я помыл. Так. Помыл я гидрик. Теперь его надо собрать. Так, осторожно, не потеряйте шарик. Так, надо наполнить маслом. Чем-нибудь нажать на шарик, чтобы чуть-чуть приспустило. Вот так.
Теперь наполняем. Теперь доливаем сюда масло. Отворачиваем отверстие от себя, чтобы не брызнуло. Ну, собираем. Все, гидрик полностью готов к работе. Не прожимается, стоит жестко. Так как у меня один гидрик помер окончательно и бесповоротно, я сходил в ближайший магазин и приобрел новый комплект. Комплект гидротолкателей, компенсаторы клапанного зазора двигателя. Производство Германия. Даже написано. Ну, думаю, поменяю все. Мертвые, естественно, выкину, остальные в запас. Вдруг пригодятся. Кстати, они у меня стояли тоже Ина. Ну, тут внутри плохо видно. Вот на новых. Вот, может быть, будет вот Ина. Да. Решил поменять все выпускные гидрики. Они все в масле, прокачанные. Навье. Все блестят, стоят ровно, не болтаются, не прокачиваются, вернее, не прожимаются. Все четко. Все, теперь буду собирать. Извлекать гидротолкатели можно, конечно, и руками, но гораздо удобнее магнитом. Все очень легко и просто, и быстро. Перед тем, как приступить к сборке, стоит все протереть от пыли и грязи. Набираем новое чистое масло и в местах прилегания валов все промазываем, чтобы первые вращения валов не были на сухую. Также и со вторым валом. Распредвалы. ЗМЗ. Что тут на них? Этот без этого, без хвостика, это впускной. 406 02 8.
R или P. Ставим его на место. Вот так. Вот он, выпускной. Тоже 406 041 R. Вот так вот. Кулачками в разные стороны. Впускной в сторону впуска, выпускной в сторону выпуска. Перед тем, как накрыть крышками, также проливаем все моторным маслом. И вот как стояли, так и ставим. И делаем то же самое на втором валу. Так как я ходил в магазин, я приобрел новые полукольца. Тут уже есть выработка, они уже люфтили. Так что ставить буду новые. Тут также.
теперь все крышки прижаты, но не затянуты. Когда будете затягивать, будьте осторожны, потому что болт стальной, а головка алюминиевая. Очень легко можно сорвать резьбу. Так что аккуратненько. Все, валы прикручены. Осталось самое сложное и самое важное. Это выставить звезды. А дальше идет обычная процедура регулировки фаз. Выставляем коленвал по метке, то есть первый цилиндр в верхнюю мертвую точку.